Упражнения мужчина и женщина. Инициатор показывает позу вдувания в область точки фэнфу выдоха ци. Женщина будет выполнять вдувание своего партнера, после чего разбуженная ею энергетика партнера начнет воздействовать на нее. Партнер выполняет пальцовку черной черепахи, что позволяет не пустить энергию в руки. Обратите внимание на обвязку. В одном из фильмов этой серии мы познакомим вас с различного рода энергетическими обвязками, способствующими выполнению тех или иных упражнений. В данном случае обвязка используется для расслабления плечей, для того, чтобы руки висели без напряжения. Пальцовка и обвязки позволяют расслабить плечи и руки. Партнерша выполняет вдувание, энергия обоих уже активизировалась. Она скоро достигнет верхней точки. Мощный прилив энергии к щекам и к голове свидетельствует о том, что энергия поднялась по задней части туловища и начинает спускаться по передней части туловища исполнительницы. Трением партнера исполнительница возбуждает активные зоны тела, тем самым способствует активному прохождению энергии. Несмотря на то, что партнер менее выраженно переживает энергопотоки,